Роберт Рождественский, постскриптум. Будут тигры в клеточку, а слоны в полоску, и любому ленточку подберут по росту. Сом зааплодирует снегозадержанию, осам опротивеет незнакомых жалить, и совсем не рады бою барабанному станут генералы в цирках подрабатывать, захмелев от счастья, позабыв тоску. Будет плавать частик в собственном соку, в переливах вальса, в гуме и в высотном. Будет продаваться развесное солнце, жаркое, весеннее, много честь по чести. Так что краска серая навсегда исчезнет. Даже мыши серые синими покажутся и начнут рассеянно с кошками прохаживаться. Будет каждый занят делом ненарочным. Плюшевые зайцы будут есть мороженое. Дождь, не затихая, часа, может, два, будет лить духами красная Москва, и над магазинами все прочтут легко: «Пейте, стрекозиное молоко!» Будет море берегом, будет берег морем, будет холод бережным, а дурак неможным. Будет час, как сутки в областях Союза, от безделья судьи и врачи сопьются. Будут звезды ульями, будут страхи вздорными, и воскреснут умные, и проснутся добрые, и планеты скачущие ахнут озадаченно. А боятся сказочников только неудачники. Берега острая кромка, небо закатного медь. Лучше бы плакать негромко, если, конечно, уметь. Истина, выкидыш в споре, липнет, как ил с якорей. С морем рифмуется горе. Это последнее море. Больше не будет морей. Родина наша Эллада. 77 городов, место для мора и глада, а не для честных трудов. Спят олимпийские боги, выпьют нектар и заснут. Нам ли от них ждать подмоги, вечные пряник и кнут? Не возвращайся, покуда держишь в ладони весло. Что-то в добре много худо, эк нас сюда занесло. Правь не на юг, не к Такемпту, лишь на зарю. На восток ты же никто, был ли кем-то страшен, хитер и жесток. Дома? А что тебе дома? Там ты уже позабыт. Гарпии правят Содомом и улучшают свой быт. Алексею Беляеву. Наши пальчики нас поумней. И, упав на гитарные струны, мчатся стаей волков ночью лунной, уводя нас из мира теней в государство прекрасных огней. Нам не спится в ильменскую ночь, и в обнимку с гитарой подругой мы идем по костровому кругу, скуку гоним аккордами прочь, обещая всем песней помочь. Нам, наверное, уже не успеть стать богатым, престижным, известным. Мы уже на краю, если честно, нам удобнее упасть, чем взлететь. Жизнь возьмите, но дайте допеть. Сорока. Не дожить до заветного срока. Помирать уже видно пора. Что ты ищешь, воровка-сорока? Я без злата и без серебра, я без сабли, кинжала и лука, только плоть, да и та уж не вся. Что ты ищешь, веселая злюка? Черным глазом привычно кося, я без веры и даже без страха, но с оставшимся старым стыдом. Что ты ищешь, красивая птаха? Вот помру, заберешь все потом. Боль ушла, дурака проклиная, и лежу молчаливый, как тать. Что ты ищешь? Болтунья смешная, не пора ли тебе улетать? Напророчили добрые люди, те, что вечно себе на уме, то ли блуд на серебряном блюде, то ли тризну в дорожной корчме, а про куст, где лежу я без крока, а про кровь, что из ран по земле. Улетай поскорее, сорока. Нет, останься, с тобой веселей. Откликнись на зов мой негромкий, стремящийся издалека. А время, пусть тихо в сторонке, нас ждет в нетерпении, пока
Мы выйдем из призрачной тени, где были уют и покой, и рук наших переплетения, и сон безмятежный такой, и страх мой почти пионерский, и рокот желания приди, и губ вкус упругий и дерзкий, и жар твоей крепкой груди, а после минуты покоя весь мир за китайской стеной, и медленный запах левкоя, что будет навеки со мной. Спасибо за отклик прощальный, опомнившись, время пошло, рояльный, венчальный, печальный, тот звук, что в приют чужедальний, лишь чудом ко мне занесло. Не осень приходит в наш город, а лето бросает его. Рассвет поздней кровью распорот, и день не сулит ничего. Ни курицы, ни птицы курлычут прощально, а души уходят в полет. Тоскливо, не просто печально, на утренних лужицах лед. Ни слов не хватает, надежды и кучки листвы, будто зла. Какие мы все же невежды, не ценим любви и тепла. Зима, принимаясь за дело, следы заметает тишком, и мы, отделяясь от тела, за летом уйдем босиком. Спасибо.